вот, рішенням, повним рішенням ці, ці цілей спеціальної военной операции является создание єдиного союзного государства Росії, України і Білорусі, Восстановление руського мира в рамках естественных його границ. Не дивуйтеся, бо такі заяви московитів чергове загострення у палаті невеликовно хворих. Тож у них тепер нова ціль СВО. А ще упродовж всего этого тижня была в экстазе від дружбы Трампа с Путиным. Mm -hmm. Ну и так оно и случилось. Да, mm -hmm. на самом деле встреча, так сказать, в Стамбуле это одно, но телефонный разговор Путина и Трампа однозначно затмил даже эту встречу. И он стал главным событием, прошедшим вот, между нашими эфирами недели. Это совершенно точно да. Она состоялась, да. Значит, так сказать, есть какой-то контакт. Трамп записывает себе это в актив, так сказать, контакт mm -hmm. есть, но при всем при этом, да, вот встреча с Путиным, то есть разговор с Путиным крайне важен то погрожували и нам, и странам ЕС, які нас підтримують, То знову снова бряскали оружием. Считаем подобное поведение прямым следствием поддержки украинских прежде всего со стороны некоторых европейских стран во главе с Британией, Францией, Германией, руководство Европейского Союза и убеждены, что они несут свою долю ответственности за эти преступления. Будем твердо добиваться того, чтобы был положен конец этой политике. Ну а я забирала все до купа, чтобы в Котра показать, что с террористами и убивцами понимаю, про что говорити. При Зеленском, который заинтересован и будет срывать любые соглашения, это просто для него жизненно необходимо, достичь стабильного... Міра і навіть стабільного стабільної не вдасться. Тож вітаю я інна Набок. і це огляд найабсурдніших заяв пропагандистів, а також новин, які підкреслюють нікчемність Російської Федерації. З них і розпочну. А ви коментуйте і залишайте свої вподобайки. Бо от як пройти повз нові заяви Лаврова, Коли закінчиться цей конфлікт, я сподіваюся, що так воно і буде. Що то, що залишиться за конституційними границями Російської Федерації? Какие там будут порядки, что там останется режим Зеленского и будет гнобить, извините за грубое слово, ы, все русское в нарушении всех норм международного права? А Европа-то, когда призывает вернуться к границам 1991 года, она что хочет? Отдать крымчан, новоросов, Донбассов в руки этого режима? Они же не требуют там изменять законы? украинские. Они говорят, что это, эти законы защищают европейские ценности. Так что я не думаю, не думаю что это простая работа. Мы вот, меморандум, который мы договорились подготовить и передать украинцам, мы его будем, ну, составляем уже практически, исходя из принципиальнейших вещей, и исходя из того, что за первопричины лежат в основе этого конфликта, и как эти первопричины надо как раковую опухоль удалить. Ой, та знаємо, ми ваші першопричини і бачимо, як ви намагаєтеся їх усунути. І вкотре розуміємо, що усі ці розмови про те, що Росія готова співпрацювати з Україною над розробкою меморандуму про можливу майбутню мирну угоду, просто заяви, які навряд чи є тією твердою основою, на якій власне і можна швидко побудувати довгострокові угоди. Та це ще не все. Бо міністр закордонних справ Росії, ось той Сергій Лавров, також на назвав можливе проведення зустрічі з представниками України у Ватикані нереалістичним. І знову, ті, хто не мають нічого спільного з вірою та релігією, згадали про православне християнство просто курям насміх. Там фантазірують багато люди, коли, де вона состоїться. Нет у нас ніяких зараз ідей, але скажу чесно, наверное, Здесь есть у нас нунций папский, да? Нет? Мне казалось... Сейчас был, когда регистрация шла, то указывали. Но, тем не менее, я просто хочу сказать, чтобы не было, чтобы не тратили, не тратили собственные способности на проработку вариантов, версии. которые не очень реалистичны, потому что, ну, представьте себе, Ватикан... А як місто проведення переговорів, ну німножко та ніелегантно, я би сказав. А от сам Путін знову заявив, що має бути створена так звана буферна зона безпеки. Йдеться про Курську, Брянську та Белгородську області. А так як ці області межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями України, то цілком очевидно, Путін просто хоче захопити прикордонні території в цих областях. Тож, звісно, його посіпаки миттєво взялися виправдовувати таке рішення свого фюрера, і традиційно роблять вони це звинувачуючи Україну. Мовляв, українські безпілотники атакують Росію. Тож це буде їхня відповідь. Ми бачимо просту віч. Во первох не смотре ні на які встрічі, ні на не такі заявлення переговорах, Україна. не просто продолжает боевые действия, а она производит массированные атаки беспилотными летательными аппаратами как раз вот в этом самом направлении, в московском направлении, но, ну, соответственно, они летят с юга на север, в том числе из сопряженных вот э, с нашими областей, в первую очередь из Сумской. Не только из Сумской, но и из Сумской в значительном, в значительном количестве, да. Это первое. Вчерашняя вот массированная атака это показала. Да, слава богу, большую часть этих беспилотников удалось уничтожить, нейтрализовать каким-то образом, но тем не менее. Украинская сторона, видимо, то ли она решила там, отомстить за удар Искандером там, по иностранным наемникам, то ли она решила таки, вот, давить вот эту линию, что переговоры возможны только на фоне перемирия, вот давайте, мол, заключать 30 перемирие, тогда будет переговор. А если переговоров, если перемирия нет, то и переговоров не будет. А позиция нашей страны, она говорит о том, что Переговоры могут вестись и в ходе боевых действий. То ли это вообще указание там всех разных британцев и европейцев: обострять ситуацию, вот, для того, чтобы сорвать любые переговоры, так сказать, сорвать любое достижение договоренности. Но я так понимаю, что вот это наш ответ. На вот эти вот усилия. ну не хотите так, значить, ми поставимо перед собою цель, значит, продвиження на этом направлении вглубь української території. Вот. Или давайте, як как би бы, до да, чому-то договариваться, или, значит, ми ставим перед собою эту цель і будемо продвигаться. Скажу відверто: нічого іншого від цих блазнів я й не очікувала почути, як і від бункерного, який знову наголосив, що будь-яке рішення має бути спрямоване на усунення ось тих їхніх першопричин війни. Які, до речі, Росія в минулому визначала як прагнення України до тісніших зв'язків з Європою, тому поїхали далі, бо ж не тільки Україна тепер заважає Росіянам. Послухайте, що ще головний кінь бункерного сказав про Мерца канцлера Німеччини. Таправди свій курс на мілітаризацію армії. Він сказав, що Росії на Україні. не зупиниться і піде захватувати Європу. По Фрейду він би так поступив. потому что ему нужно не защитить своих соотечественников, соплеменников, а земли захватить и э, начать их эксплуатацию. Вот, то есть эти инстинкты нацистские, они как-то очень живучие оказались. Тим часом, ще один бридкий путініст, той що не бензя, знову виліз звинувачувати нашу країну на міжнародній арені, і на черговому засіданні ООН чомусь дуже здивувався, бо його заяви ігнорують. Як вам це посміховисько? Київ розв'язав настоящий терор проти російських представників СМІ, які виконують свій професіональний долг, освіщаючи відбування в зоні спеціальної воєнної операції. Счет погибших и раненых с февраля 2022 года пошел на десятки. Только с начала текущего года в результате целенаправленных атак ВСУ, в том числе с применением высокоточных ракетных вооружений, были убиты пять работников российских медиа. Многочисленные сотрудники получили ранения различной степени тяжести. И опять, несмотря на наши регулярные обращения, все эти преступления не получают ни малейшего порицания со стороны ООН. Ачите не тільки Путін водить Трампа за ніс його голос вон, тобто представник Росії Небензя, теж намагається промивати мізки іншим, але на щастя не вдається. А от іншим, тобто тим, хто стоїть за вбивствами колишніх українських політиків, які є зрадниками України, налякати московитів таки вдається. Тож реакція на вбивство Портнова, хоч у них не була миттєва, ну вочевидь, думали, як же ж це все подати. Але вона таки дуже красномовно демонструє, як вони бояться тепер за свої життя. Бо ж ніхто не знає, хто з поплічників Путіна буде наступним. Ну, Найде ми кожен день тіряємо своїх товаришів, які можуть бути не такі успішні, алераз більш достойної цельні люди. Тому, знаєте, вот так сказать, м'як судьба судьба этих наших парнів гораздо більше. А міжкланові кланової розборки пускай там розбирають. Знаєте, вот это Україна в этом вся. Украина в этом вся. Они же почему у нас, понимаете, вот меня Они считают, что я гражданин Украины или украинец, как они, да, который стал эти черти рагули, не понимают, что я не в Украине родился, я родился в Советском Союзе. Когда по городу Герой Одессе ходили советские моряки, а в Одесский порт заходили суда Черноморского флота. И я скажу, что я надеюсь, умру в Российской империи. И пока я жив, буду делать все, чтобы границы этой империи стали как можно шире. А в Одессе да, снова нет. будут ходить русские моряки. Ну еще раз повторю, мы должны понять, что мы имеем дело, вы знаете, у меня даже зла на них нет, это враги. Просто так сказать, что мне, чем мне возмущаться, если они там где-то так сказать переиграют, я погибну. Наша задача переиграть их в этих вопросах. Хватит уже быть пацифистами, понимаете? Мы уже давно... Вот вот, это да, точно я понимаю, ну, ну, хватит, ну, хорош уже, но в конце концов, у нас же тоже у всех есть возможности. Дайте только, так сказать, вот команду для того, чтобы начать реализовывать, так сказать, всем миром. И им мало места всем пока. Ну, и, иначе они вот так вот по одному будут, это что-то все-таки тоже деморализует. Я сейчас не про Портнова, еще раз повторю, я соболезную его семье, потому что, ну, реально, тварь, Реально, <coughs> человек не брал оружие, да, там где-то можно было сесть поговорить, запугать, как концов, убивать зачем сразу. Ну, зачем на глазах? Видно, детей. что ты знал. Да, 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 да даже если знал, с человека можно провести так работу, что дело в том, что они уже настолько в крови, понимаете, Конечно. что им проще, они даже не разбираются. Они говорят, не что думают. проблема? Да, да, да хлопните его, да и все. Настолько уже эти люди, они уже не то, чтобы... Пош... По, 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 Мне по, просто интересно, кто из троих отдал приказ. Зеленский, Ермак или Порошенко? У середу, 21 травня біля американської школи в іспанському Мадриді застрелили українського експолітика Андрія Портнова. До речі, українці на відміну від росіян, в яких Харведах, цю новину сприйняли переважно з іронією та сарказмом. У соціальних мережах навіть поширювалися жарти на кшталт бумеранг. Повернувся, ну або карма наздоганяє. А ще багато користувачів нагадали про роль Портнова у репресіях проти учасників революції гідності та його проросійську позицію. А деякі коментатори висловлювали думку, що це, так би мовити, справедливість, яка запізнилася на 10 років, або просто найдієвіші санкції. Ну і всі ми прекрасно розуміємо, чому саме така реакція на вбивство Портнова. А вот какая ваша реакция на ось эти заявы пропагандистов? Украина очень э, наглядно демонстрирует глубокий кризис э, системы международных отношений, сложившийся после распада Советского Союза и победы Запада э, в холодной войне. Собственно, основание вот этого вот примата такого либерального глобализма и формирование новой элиты, которая э, в определенный момент посчитала, что у нее нет никаких вообще ограничений и она способна делать все, что угодно, результатом вот этого развращения внутреннего стал проект Украина как антироссия. По той причине, что это был инструмент сдерживания геополитического конкурента, который мог разрушить этот вот конец истории, который они себе вбили в голову. Сегодня происходит что вокруг Украины? Происходит как раз разрушение того мира, который потерял все грани разумного. Элиты... Представляющий этот мир, мы видели, э, так сказать, нюхающие известные вещества. Это вот они. И э, счастливость, вообще э, удача для мира то, что у Америки... Появились какие-то люди, которые э, выходят за рамки вот этой вот э, системы. Первое, что должны усвоить наши западные противники, возможности России не заканчиваются никогда, а в критических для существования государства ситуациях они нарастают в геометрической прогрессии. И уже за последнее время в СВО вы должны были это понять. Это первое. Второе. Разговор тогда будет серьезный, когда, наконец, и Трамп, и другие страны Запада поймут, что это не конфликт России и Украины, а конфликт России с коллективным Западом. Что они прекрасно знают, но не хотят это признавать. При Зеленском, который заинтересован и будет срывать любые соглашения, это просто для него жизненно необходимо, достичь стабильного мира и даже стабильного перемирия не удастся. Что скажете? Вернее, напишите в комментариях. Ну а підсумовуючи, ще один насичений тиждень та турбулентність у світі і, звісно, абсурдність і цинізм в московських студіях я лише додам. Зважаючи на все те, що заявляють путінські блазні, і на те, що нині відбувається на міжнародній політичній арені, нам з вами своє робити. Тож давайте продовжувати підтримувати наших захисників та захисниць. А ще тисніть на дзвіночок, залишайте коментарі та лайки, щоб не пропустити наступний випуск. А з вами була я Інна Набок. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось у кожній добі твого життя 24 години. У кожній добі клятої війни також 24 години. Вже майже 1200 діб, майже 1200 разів по 24 години. Ми з тобою кожної години, що би не сталося, і де б ти не був, під час обстрілів на фронті і в тилу, коли тривога і в перервах під час затища. Ми всюди, де зручно, в Ютуб і на сайті, в ефірі, і в Телеграм. Будь певним, ми. Поруч, і ми не підведемо разом 24 години кожної доби і разом до миру, чи перемир'я, до фіналу, до перемоги.